Блудицец умиление преподел, си грехми обременение, чудотворное икона умиление облабызающее, и вопиющий со слезами, владычице, прими моление недостойных раб твоих, и подашь нам просящим верить твою милость. Не има мы иной помощи, не има мы иной надежды. Разве тебе пречистая Дева, ты нам помоги, на тебе надеемся, и тобою хвалимся, твои боис мы раби, да не постыдимся. О, преблагословенная Дева Богородица Владычице, мать всех страждущих и болезнующих сердце, страны нашей градозащитнице, обители Пскова, Печерские красотой славу, призви на нас, смиренных, обремененных грехи многими, отягченных скорби и печалями, и с осушением и слезами взирающих на пречистый лик твой, чудотворней иконе явленной, сохрани от всякого зла святую обитель сию, юже преподобный Корнилий со старцем Марком и Ионою тебе вручи, и всех вере и надежды подвязающихся мне. Спаси и град сей, все люди, правоверно живущие, и к тебе прибегающие от нашествия наплеменных, от всякого страха и труса, от мора и глада, от злых человек и всяческой скорби. Приникни к нам милосердием Твоим, яко ликом Твоим божественным любезно, приникла еси, клоните Богу младенца, согрей нас дыханием Твоей любви, и никогда же отступай от нас, ни всей жизни, ни будущей, да чаще Твою всесильную материнскую помощь, сподобимся безбедно дойти вечной жизни и прославлять Небесного Отца и Сына и Святого Духа, Троицы славимого Бога во веки веков. Аминь.